Бисмилля, альхамдулилля, вассаляту вассаляму аля расулилля. Уроки поминания Аллаха мы с вами продолжаем. И иншаллах у нас уроки будут до начала месяца Рамадан. Потом мы тему поменяем, потому что, иншаллах, во время Рамадана будут уроки каждый вечер, потому что это такой месяц, где нужно усердствовать больше, поклоняться больше. И, конечно, напоминания, уроки, назидания, они, конечно, должны быть больше. Сегодня у нас немножко расписание поменялось. Может быть, кто-то из братьев и не слышал, так ведь? Потому что время намаза все идет дальше, все позднее и позднее, поэтому мы договорились на час перенести ночной намаз. Это у нас связано с учебами, с уроками, потому что между уроками чтобы было. И получается, до Рамадана у нас будет это время, и за час, получается, в 19:00 у нас будет урок. Поэтому, если кто-то из братьев не слышал, не видел, надо им сообщить, да, но чтобы они тоже взяли пользу. Мы с вами разбирали тему джавамиуль калим, то есть одно из качеств, превосходств, достоинств нашего пророка, саллаллаху алейхи вассалям, то, что он говорил кратко, но очень содержательно. То есть он был немногословным, он всегда говорил кратко, но в этих коротких предложениях был огромный смысл. Были огромные значения. И это же касалось его зикров, его дуа. Когда он обращался к Аллаху, он выбирал такие слова и строил такие предложения. Они были короткими, но очень содержательными. И вот в этом есть превосходство тех зикров и тех дуа, которые использовал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, перед нашими дуа. То есть, может быть так, что человек, там, знаток арабского языка, другого языка, да, русского, татарского, английского языка, там, французского, может он составить такие складные, литературные предложения, там, в рифму, выбирая лучшие, может быть, эпитеты, прилагательные, да, но никто не может обратиться к Аллаху лучше, чем обращался к нему его посланник, саллаллаху алейхи вассалям. Потому что, во-первых, пророк был самым лучшим знатоком, лучшего языка, можно сказать, потому что Аллах мудрый, он не просто выбрал для последнего обращения всему человечеству именно арабский язык. Конечно, некоторые татар-бабайлар этого не любят, у них же татар тілі, жәннат тілі, да? Вот, но извините, Аллах выбрал арабский язык. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, он был афсахун нас, то есть он был самым красноречивым из всех людей. И мы прекрасно понимаем, что те дуа и зикры, которые он использовал, все это было от Аллаха. И поэтому вот этот джавамиуль калим, вот эти собранные сливки не длинные, короткие предложения, они собирали в себя, вбирали в себя огромные значения. И имея
такую возможность, мы, мусульмане, просто взять те дуа, которые использовал пророк, саллям, выучить их и превратить в часть нашей жизни, да, практиковать. Проснулся, ты можешь сказать Аллаху ашкар, да, но ты можешь сказать так, как говорил пророк, саллям. А для этого нужно найти эту книгу, эту дуа и начать практиковать. Так ведь? И это касается любого случая в жизни. Мы с вами уже говорили. То есть дуа, зикры, которые говорил пророк, саллаллаху алейхи вассалям, они идут в течение всей нашей жизни. Проснулся, вот дуа. Встал, вот дуа. Кого-то надо поприветствовать, вот он зикр. Как приветствовать? Чихнул, вот так надо сказать. Услышал, что кто-то так сказал, надо вот так ему ответить. А он ему так должен вернуть. То есть сунна, она сплетается со всей нашей жизнью, да, со всеми случаями нашей жизни. И вот, альхамдулилля, у нас даже нет никакой необходимости, если изучить эту сунну и практиковать, что-то придумывать, потому что мы, во-первых, не сможем придумать ничего лучше пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, а во-вторых, мы можем еще придумать то, что может нам и навредить. Даже выспрашиванию Аллаха. То есть лишнего нельзя просить у Аллаха. Об этом сегодня, иншаллах, поговорим. Скажу честно, я хотел перепрыгнуть сегодняшнюю тему, этот урок. Но когда я еще раз перечитал этот урок, все-таки я решил, что если я перепрыгну этот урок, я лишу своих братьев, да, огромной мудрости. Огромной мудрости. И поэтому, иншаллах, сегодня все-таки я не стану перепрыгивать. Почему? У меня была такая мысль, сразу скажу. Сегодня мы будем говорить о тех вещах, которые, может быть, для кого-то тяжело понять. Почему? Потому что мусульмане, братья и сестры, они находятся в разных этапах, в разных уровнях знания, понимания. Дай Аллах нам понимание, дай Аллах нам всем знания, да. И знание — это то, что потерял мусульманин, и он все время его ищет. То есть, пока ангел смерти не заберет нашу душу, мы должны искать это знание. Искать. Вот как мать потеряла ребенка, да, где-то в магазине, она ищет, она же, да ладно, найдется, куда он денется. Да? Она так не говорит. Вот мусульманин, он всю жизнь должен искать то, что он потерял. А он потерял знание. То есть, это знание он должен все время искать. Поэтому дай Аллах нам тауфик. Вот. Есть уровень мусульман, братьев и сестер, которые, может быть, даже не поняли, что такое дуа. И им тяжело общаться с Аллахом, да, просить у Аллаха. Им тяжело понять, вникнуть в этот огромный, прекрасный мир дуа, который является муххуль ибада, стержнем, основой ибада. Да? Это такой первый этап. Есть второй этап. Есть братья и сестры, которые, может быть, альхамдулилля, они поняли, что такое дуа, они просят у Аллаха, обращаются к Нему, потому что, дуа — это один из легких видов поклонения, так ведь? Но пока они не дошли до тех дуа, которые использовал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. То есть, да, они умеют просить своими словами, где-то, Раббана читают, может быть, даже не понимая. Таких тоже очень много. Они читают прекрасные, обращаются к Аллаху прекрасными словами, лучшими словами. Например, дуа, который Аллах собрал в Коране для нас. Так ведь? Это лучшая дуа, но они не понимают этого. Даже есть люди, которые, может быть, 5 лет намаз читают, а если ты у него спросишь, а что означает вот это слово «Раббана атина фид дунья хасана», да? Он, может, даже и не знает, о чем он говорит. Так ведь? Поэтому это второй этап. А есть третий, дальше идем, дальше растем. Есть братья, которые уже, может быть, тихо-тихо погружаются в те дуа, которые использовал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям.
Но мы должны равняться на лучших. А лучшие это кто? Это сподвижники. Лучше сподвижников нет никого. И вот поэтому сегодняшняя наша тема – это то, как сподвижники, самые лучшие, они хватались за те дуа, которые использовал пророк, саллаллаху и которым учил он своих сподвижников. Как они хватались за эти дуа. И как они учили эти дуа и зикры. Как они учили эти дуа и зикры. Почему? Потому что они понимали, что это лучшие зикры. Это лучшие дуа. Хотя много из сподвижников, мы знаем, они владели прекрасным арабским языком. Они говорили стихами. Так ведь? То есть это же не просто пришел Коран. Аллах дал в это время, когда вот арабы, они дошли до пика там уровня арабского языка, когда были поэты, писатели, да? То есть, но они все шли к пророку и слушали те дуа, которые он использовал. Почему? Потому что это есть вахай. Те дуа, которые использовал пророк, и те зикры, которые он говорил, да, это был вахай от Аллаха. Это было откровение от Аллаха. Посланник Аллаха не сидел вечерами и не придумывал дуа, поймите. Все, что он говорил, это было откровение от Аллаха. Поэтому он не сидел и говорил, а вот завтра чему мне научить моих сподвижников, да, какому дуа? А давайте я их научу вот это. Нет, это все от вахай. И поэтому в этом баракат, в этом есть истина. И самые лучшие слова, самые лучшие зикры, самые лучшие дуа Аллах ниспослал своему пророку и выбрал самые лучшие, выбрал из всех слов самые лучшие и научил своего пророка этому. Саллаллаху алейхи вассалям. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, научился от Аллаха этим словам, использовал сам эти слова. Он восхвалял Аллаха тем, чему Аллах его научил. И он научил свою умму, потому что после сподвижников идет умма, так ведь? Не только это же не осталось только в поколении сподвижников, нет. Он передал это своей уммой. Он научил это сподвижников, то есть в лучшем виде. Ничего он не оставил. Ничего он не скрыл от нас. Потому что есть мнение некоторых шейхов. Они говорят, что не всем дуа научил нас пророк, саллаллаху алейхи. И простые мусульмане не могут знать все лучшие, наилучшие дуа. Для этого нужно дойти до какого-то уровня, там, до какой-то степени. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи, он научил. Все, что он знал, он довел до нас. И в лучшем виде, в совершенном виде, ничего не упало, ни одной буквы, ни одной запятой. Все он до нас, альхамдулилля, довел. И его сподвижники, они старались научиться всем этим словам, всем этим дуам и использовать эти слова, использовать в жизни. И потом, конечно же, сподвижники, они довели это наследие, это богатство последующим поколениям. Альхамдулилля, величайшие ученые, имам Аль-Бухари, имам Муслим, другие ученые, да, они собрали вот эти все хадисы в своих сборниках. И, альхамдулилля, эти все дуа мы с вами имеем в руках и имеем возможность выучить их и использовать в жизни. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он призывал сподвижников, чтобы они доводили до людей все это. Чтобы они учили. Вот сподвижник сидел перед ним, выучил какой-то дуа, какой-то зикр, какой-то хадис, какой-то аят. И посланник Аллаха хотел, чтобы он встал, пошел домой, научил жену, научил детей, соседей, других. Кто-то по странам странствовал, кто-то по странам путешествовал, чтобы довести до людей вот эту истину. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Наддараллаху абдан
сами'а мақалати фауааха ва хафизаха сумма аддаха иля ман лам ясмаха. То есть осветит Аллах того раба, того человека, осветит Аллах. То есть это дуа он сделал, да? Да осветит Аллах того раба, который услышал мои слова, понял их, надо же еще понять, да? Понял их, выучил их, а потом передал их тем, которые не слышали от меня. Вот мы почему знаем вот эти зикры, почему мы их учим? Потому что сподвижники, которые были там, они передали дальше, да, осветит Аллах их лица. Поэтому мы тоже должны передавать. И мы тоже, иншаллах, попадем под этот баракатный дуа нашего пророка, если мы будем доводить до людей то, что мы слышали от него. Давайте вот посмотрим, каково было стремление, усердие сподвижников именно в изучении этих зикров, этих дуа, и не просто изучении, а в хранении этого аманета. Потому что они хранили этот аманет. Они боролись за этот аманет. Давайте приведем несколько хадисов, которые указывают, как вот пророк учил их этим дуа, этим словам. Потому что есть хадисы, дорогие братья, которые указывают на то, что посланник Аллаха учил своих сподвижников различным зикрам, различным дуа, так же, как он учил их сурам из Корана. То есть сподвижники учили дуа пророка так же, как учили суру Фатиха и другие суры. И были моменты, когда посланник Аллаха учил какого-то сподвижника, какому-то дуа, а потом говорил: повторяй, давай я послушаю. И тот повторял, и пророк исправлял его. Нет, вот здесь я не так говорил. То есть получается, он очень хотел, чтобы эти дуа его умма выучила и передавала последующим поколениям. Давайте вот несколько хадисов. Да? Первый хадис, раваху Муслим. Ан ибн Аббасин. Этот хадис передал нам Ибн Аббас, радиаллаху анхума, пусть Аллах будет доволен им и его отцом Аббасом. Анна Расул Аллахи саллаллаху алейхи вассалям кана юаллимухум хада дуаа кама юаллимухум сурата минал Кур'ан. Ибн Аббас говорит, что посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям учил их этому дуа так же, как он учил их суре из Корана. Вот как они учили суратуль Ихляс, другие суры, да? Вот так же пророк саллаллаху алейхи вассалям учил их этому дуа. И какой это дуа? Якуль, пророк саллаллаху алейхи вассалям говорил: Аллахумма инни а'удhu бика мин азаби джаханнам. О Аллах, я ищу твоей защиты от наказания ада. Ва а'удhu бика мин азабил кабр. И ищу твоей защиты от наказания в могиле. Ва а'удhu бика мин фитнатил масихи даджаль. И прошу твоей защиты от фитна, искушения, смуты Масиха Даджала, да, пришествие Даджала. Ва а'уду бика мин фитнатил махья валь мамат. И прошу твоей защиты от искушения жизни и смерти. Ну, мы знаем много искушений фитны, как связанные с нашей жизнью, во время жизни и смерти. Но это еще огонь и смерти, чтобы перед смертью Аллах дал нам твердость в религии, да, убежденность, чтобы шайтан не сбил нас с пути. Это дуа, когда читается? В конце намаза. Так ведь? В конце намаза. И вот, посмотрите, Ибн Аббас говорит, что этому дуа пророк учил их так же, как учил сури из Корана. То есть, получается, он заставлял их выучить наизусть эти слова. Не просто там прибегнуть к защите Аллаха от 4 вещей. Там, давайте своими словами. Нет. Он учил их, заставлял учить так же, как они учили суры из Корана. Также имам аль-Бухари передает хадис от Джабир ибн Абдиллах. Джабир ибн Абдиллах, радиаллаху анхума, пусть Аллах будет доволен им и его отцом.
который сказал: «Кана Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалям юаллимуна дуа аль-истихара, кама юаллимуна сурата мин аль-Кур'ан». Посланник Аллаха учил нас дуа аль-истихара. Истихара. Мы знаем, в сунне пророка, саллаллаху алейхи вассалям, есть такая дуа, называется истихара. Когда перед тобой стоит выбор, и ты не знаешь, где самое лучшее. Поэтому ты посоветовался, подумал, встал на намаз, любой намаз, кроме фарза, говорится в хадисе. То есть даже можешь, когда вот после айша сейчас будем читать сунну, 2 ракагата, вот даже в конце этих 2 ракагатов ты можешь попросить, обратиться к Аллаху с этими дуа. И вот Джабир ибн Абдилля говорит, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, учил нас дуа аль-истихара, так же, как учил сури из Корана. То есть, получается, это важно. Это важно знать так, как учил пророк, саллаллаху алейхи вассалям. И обращаться к Аллаху именно так, как учил. Почему? Потому что мы можем что-то пропустить и лишиться чего-то. Так ведь? А мы можем что-то попросить. Неладное, ненужное нам. То есть мы можем перейти границы. Так ведь? А потом результат может оказаться не так, как мы этого хотели. Или же не так, как не самым лучшим образом. Поэтому самый лучший, самый выгодный вариант обращаться к Аллаху так, как обращался кто? Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Потому что там нет никаких лишних слов и нет никаких упущений. Вот все, что нужно было, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал. И он поэтому учил этому дуа сподвижников так, как учил сури из Корана. И на самом деле мы же, когда учим суры, мы учим каждый харакат, каждую букву, каждый мад. Так ведь? Потому что, неправильно будет, если мы будем читать книгу Аллаха и будем допускать ошибки. Мы же каждую букву смотрим. Муаллимы, устазы убеждают студентов учить арабские буквы с кириллицей. Не надо учить, этому мы всегда призываем, потому что те буквы, которые дает нам кириллица, например, они не передают весь арабский алфавит, хотя в арабском алфавите меньше букв, так ведь? Но даже ха, мы знаем, ха, ха, ха. Вот поэтому мы же обращаем на это внимание, чтобы все правильно было. Вот что касается дуа. Истихару сподвижники также учили. Поэтому они учили каждую букву, каждый мад. Даже они боялись заменить те слова, которые использовал пророк, саллаллаху алейхи вассалям, синонимами. То есть, например, можно же сказать так, а можно другое слово, да? Можно сказать расуль, а можно сказать наби. Даже вот этого они остерегались. Они просили так, как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, просил и учил их. И в этом есть смысл вот этого аманета, вот этого наследия. Сподвижники, радийаллаху анхум, они учили те дуа, которые говорил пророк, саллаллаху алейхи вассалям. И они подходили, очень много хадисов, где говорится, что они подходили к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, садились возле него, да, может быть, перед намазом, после намаза, где-то на улице, и говорили: «Я Расуль Аллах, вот научи меня какому-нибудь дуа. Вот научи». И вот представьте себе Абу Бакр, радийаллаху ан. Это самый лучший сподвижник, да? Это самый знающий сподвижник. Это сподвижник, это человек, который мог себе позволить отвечать на вопросы людей перед пророком, саллаллаху алейхи вассалям. Вот представьте себе, люди приходят, здесь пророк, саллаллаху алейхи вассалям, здесь Абу Бакр сидит. Люди задают вопрос. Сидит пророк, отвечает Абу Бакр. Потому что пророк ему позволял это. Никто больше не позволял себе, потому что Абу Бакр был самым знающим. Он знал жизнь, у него был опыт, он знал религию, он знал Коран.
И вот этот, и он был также самым красноречивым из всех арабов. Он изучал историю, он изучал родословные людей. Люди еще до ислама к нему приходили, спрашивали, а вот кто мои предки, это, да. То есть это был интеллигентом, ученым. И вот этот человек, рады Аллаху анху, приходит в один день пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, садится возле него и говорит: «Я Расуль Аллах, научи меня какому-нибудь дуа». Вот можно же подумать, да, вот кто-нибудь может подумать, а вот он же сам мог эти дуа, а что ты не можешь, что ли? Ты же в совершенстве знаешь арабский язык, у тебя столько знаний, да? Поэтому кто-то может сказать про какого-нибудь шейха, какого-нибудь имама, так он же может там научить, собрать предложение и обратиться к Аллаху. Вот он, Абу Бакр, пришел к пророку и говорит: научи меня какому-нибудь дуа. Я буду обращаться к Аллаху с этими словами. И это в сборниках Бухари и Муслим есть такой хадис. «Алимни дуаан ад'у бихи фи салати». «Я Расуль Аллах, научи меня дуа, я буду взывать, обращаться к Аллаху с этим дуа фи салати, в своем намазе». В своем намазе. И пророк саллаллаху сказал: скажи: «Аллахумма инни залямту нафси зульман кафиран». Скажи: «О Аллах, воистину я совершил зулм по отношению к себе, зульман кафиран», то есть многочисленными несправедливостями. То есть мы где-то пренебрегаем касаемо законов Аллаха, фарзов. Так ведь? Это зульм по отношению к нам. Где-то мы можем пренебрегать по отношению к харамам. Так ведь? То есть это зулм по отношению к нам. Поэтому мы должны признать, что мы залимы по отношению к самому себе. То есть у нас очень много грехов, у нас очень много проблем перед Аллахом. Поэтому скажи: «О Аллах, инни залямту нафси зульман кафиран». О Аллах, воистину я совершил несправедливость по отношению к себе, зульман кафиран, то есть многократно. У меня много грехов. «Валя ягфиру зунуба илля ант». И никто не может простить грехи, кроме тебя. Никто не может. «Фагфирли», прости меня, «магфиратан мин индик», прощением от себя, потому что Аллах прощающий, так ведь, «мин индик», «вархамни», и ниспошли на меня свою милость, смилостивайся надо мной, «иннака антал гафур ар-рахим», воистину ты прощающий и милостивый. То есть сначала он научил его просить прощения, а потом милость. Так ведь? И вот здесь то же самое. И в конце: воистину ты прощающий, милостивый. Прощающий, милостивый. Этот хадис в сборниках имама Аль-Бухари и Муслима. И вот этот хадис Хафиз ибн Хаджар говорит, что вот этот хадис, одна из польз, которую мы извлекаем из этого хадиса, это истихбаб талаб та'лим мин аль-алим. Это когда ученик, тот, кто ищет знания, ему желательно лучше подходить к ученому и просить у него знания. То есть знания надо искать. Не надо ждать, чтобы к тебе само знание пришло. Знания не приходят, его забирают, его что делают? Добывают его знания. Его не сидят так, ждешь там, может быть, дуа делаешь иногда, да? А сам книги не берешь, на урок не ходишь, ученых не ищешь, да? Вот поэтому, то есть он пришел сам. Он сам пришел и попросил. И Хафиз говорит, что хусусан фид да'ават аль-матлуб фиха джавамихуль калим. И особенно в тех дуа, которые, джавамихуль калим, которые в избранных словах, то есть, чтобы пророк саллаллаху алейхи ва саллям научил Абу Бакра, рады Аллаху анху, этому. Вот это пример. Абу Бакр пришел и сказал: научи меня дуа. Также посланник Аллаха, я об этом говорил, повторяюсь, есть хадисы, где пророк саллаллаху алейхи ва саллям вот так усаживал кого-то из подвижников, учил его какому-то дуа, зикру, и когда тот выучивал, пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорил: давай, вслух говори, а я буду проверять. И когда тот где-то совершал какие-то ошибки, может быть, заменял какие-то слова, пророк саллаллаху алейхи ва саллям его останавливал и исправлял.
То есть вот это есть, как будто они учили Коран. Вот, например, Бухари Муслим. Барра ибн Азиб, который передал, альхамдулилля, много хадисов, он говорит, что «Каля ли Расулуллах, как-то раз посланник Аллаха сказал мне: «Ида атайта маджа'ака», когда ты подойдешь к своему ложе, то есть мы идем спать, да? Сейчас идет речь про дуа перед сном. Когда ты подойдешь к своему ложу, фатавадда вуду'ака лиссаля, то есть соверши омовение такое же, как ты совершаешь для намаза. То есть сунна призывает нас ложиться с тахаратом. Так ведь? Ну, об этом не будем говорить, время на исходе. Thumma taja ala shiqqal ayman. Такие сложные слова. То есть потом положи свое тело на правый бок. То есть по сунне мы ложимся как? На правый бок. Так ведь? Вакуль, и скажи. И вот идет дуа. Аллахумма аслямту нафси илейк. Я сразу буду перевод делать, чтобы вы поняли, о чем речь, да? То есть, о Аллах, аслямту нафси илейк. То есть я не просто покорил, не просто подчинил, я передал свой нафс тебе, предался своим нафсам тебе. То есть вот что такое ислам? В некоторых книгах говорится, ислам это истислям, когда ты сдаешься. Вот, ты говоришь, все, я сдался, я твой. Мое тело, моя душа, мое имущество, все твое. Но это не под оружием, да, а искренне. И вот ты ложишься спать и говоришь: о Аллах, я покорил свой нафс, свое я тебе. Подчинил свой нафс тебе. Все, я подчинился тебе, я предался тебе. Кому ты предался? Я предался Аллаху. Так ведь? Дальше идем. Ва фауадту амри илейк. То есть я оставил свои дела тебе, передал свои дела тебе. Все. Моя судьба, мои дела, мое счастье, мое несчастье, все твое. Все. Я передал тебе. Ты решай мою судьбу, мою жизнь. Да? Ва альджату захри илейк. То есть я направил свое тело тебе, то есть я полностью предался тебе. Рахбатан ва рахбатан илейк. То есть я предал свой нафс тебе, покорился тебе, как? Рахбатан ва рахбатан илейк. То есть и желанием, и страхом. То есть у нас есть желание, у нас есть любовь к Аллаху. Так ведь? У нас есть надежда, желанием и страхом. У нас еще есть страх. То есть нами овладевает два чувства. Это желание, мы любим Аллаха, мы надеемся на Аллаха. И что? Еще у нас есть страх. Страх, то есть рахбатан ва рахбатан илейк. Ла мальджаа ва ла манджа минка илля илейк. То есть, вот, субханаллах, это такие слова, это такие, я вам перевожу эти слова, но вы поверьте мне, это 220 вольт я передаю вам на 12 вольт. А так это великие слова, машаллах. Ла мальджаа ва ла манджа минка илля илейк. То есть нет спасения от тебя, кроме как у тебя. И нет мальджаа, то есть это убежище. Нет убежища от тебя, от твоего наказания, от твоего гнева, кроме как у тебя. И нет спасения от тебя, кроме как у тебя. То есть мы спасаемся от Аллаха. У кого? У Аллаха. Мы идем к Аллаху. То есть илля илейк, то есть даже больше здесь не у тебя, а в обращении к тебе. Вот это даже лучший перевод. То есть нет убежища для нас и нет спасения для нас от тебя, кроме как в обращении к тебе. Поэтому Аллах в Коране говорит: я предостерегаю вас от своего наказания. То есть Аллах говорит: у меня есть наказание, я предостерегаю вас от своего наказания. Поэтому кто может спасти нас от Аллаха, от его наказания, от его гнева? Только Аллах.
Поэтому мы говорим: Аллах, о Аллах, нет для нас никакого убежища, ну никуда мы не сможем спрятаться. И нет у нас для нас спасения, кроме как в обращении к Тебе. То есть только Ты можешь нас спасти и дать нам убежище. Аманту, я уверовал, би китабика аллази анзальт, я уверовал в Твою книгу, которую Ты не спаслал. То есть я уверовал в Коран, который Ты не спаслал. Ва би набийика аллази арсальт, и я уверовал в пророка Твоего, которого Ты отправил. Я уверовал в Твоего пророка, которого Ты отправил. И пророк ﷺ сказал: если ты скажешь эти слова, ляжешь спать и заснешь, и если ты умрешь, мутта аляль фитра, ты умрешь в праведной религии, то есть фитра, будущий в фитре. И поэтому пусть эти слова будут последними, которые ты скажешь. Пусть это будет, то есть перед сном мусульманин говорит эти слова и засыпает, получается. Так ведь? И Барра ибн Азиб, радиаллаху анху, он говорит, дальше рассказывает, когда, говорит, пророк ﷺ пересказал мне эти слова, научил меня этому дуа, он сказал: повторяй, повторяй. Я начал говорить эти слова. И когда я дошел до места, бинабийика аллази арсальт, я уверовал в книгу Твою, которую Ты не спаслал, и в пророка, бинаби. Наби он пророк, так ведь? Расуль он посланник. Я уверовал в книгу Твою, которую Ты не спаслал, и в пророка, наби он, не Расуль, которого Ты отправил. Я сказал: би расулика аллази арсальт. Я уверовал в посланника, которого Ты не спаслал. То есть, получается, он заменил слово «наби» на «расуль». Хотя «расуль», он же выше, да, как бы. «Расуль» это, ну, сейчас не будем углубляться в акиду. И посланник Аллаха, саллиллаху остановил меня и сказал: «Ля, нет. Бинабийика аллази арсальт». Скажи: я уверовал в пророка, набия, которого ты отправил. То есть, вот что это означает? Означает, что лучше и правильно говорить набиюн в этом месте, а не расуль. Если бы не было никакой разницы, то пророк не терял бы время зря, так ведь? И не стал бы его останавливать и говорить: нет, не расуль, а наби надо здесь говорить. Значит, в этом есть мудрость Аллаха. Значит, не просто так здесь слово наби используется, а не расуль. Поэтому вот этот хадис, дорогие братья, указывает на то, что каждое слово, даже каждое слово, оно не просто так выбрано для этого места. Потому что даже если взять в пример другие слова, не просто набиюн, расуль, да, а другие слова, которые используются даже просто в хадисах, а не в зикрах, не дуа, да, вот не просто так, имея, например, десятки синонимов этого слова, вариантов, а вот используется именно вот это слово. От этого даже вот фикх, ученые фикха создали школы фикха, да, потому что вот этот хадис, вот именно вот это слово, как понять, что это именно слово означает, вот от этого и даже разногласия среди факихов. Поэтому каждое слово на месте, каждое слово. И вот пророк ﷺ остановил его и исправил его. Идем дальше. И вот это указывает на то, что даже вот эти слова, они таукифия, то есть они неспосланные от Аллаха. Это вахай. Вот здесь именно набиюн, а не расуль. Значит, Аллах захотел, чтобы здесь было слово набиюн, а не расуль. Вот на самом деле это очень важно. И человек иногда может выбрать для себя некоторые такие обычные дуа, обычные слова. Вот, например, он их использует после намаза, во время тахаджуда, да. Он там собрал вот то, что он думает для него очень важно. Вот давай я буду вот эти слова
буду использовать и просить у Аллаха. Или, например, что-то у него случилось в жизни, и он обратился к Аллаху. И он может выбрать для себя какие-то предложения, слова, но он даже может не подозревать, что в этих словах для него не польза кроется, а что? А вред или зло. Вред и зло. Потому что это не те слова, которые пророк говорил. Гарантию дают только те дуа, которые приходят в Коране, и только те дуа, которые использовал кто? Посланник Аллаха, которая дошла до нас в пречистой сунне. А все остальное не дает нам никакой гарантии. Поэтому человек может иногда искренне, здесь проблем нет с искренностью, но здесь идет с истинностью проблемы. Да? Человек может искренне попросить у Аллаха что-то, а это что-то может принести ему вред, а не пользу. Вот пример. Анас ибн Малик, Сахих Муслим, достоверный хадис, сборник имама Муслима. Хадис передает Анас ибн Малик, радийаллаху анху. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عاد رجلا من المسلمين قد خفت فصار مثل الفرخ. Как-то раз пророк ﷺ навестил одного мусульманина, сподвижника, который от болезни, от слабости превратился в слабого цыпленка. То есть он прямо так, как цыпленок уже сидел. Все, вот, болел. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, посмотрел на него и спросил: «Халь кунта тад'у би шай'ин ау тас'алуху ия?» Ты что-нибудь не просил у Аллаха? Ты не обращался к Аллаху с какими-либо словами? То есть посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, подумал, что это его состояние, это результат его какого-нибудь обращения к Аллаху, дуа. И спросил у него. И тот ему ответил: да. Да. И я сказал, я обратился к Аллаху следующими словами: Аллахумма, о Аллах, если для меня есть какое-нибудь наказание в судный день, да, то дай мне это наказание в этой жизни. То есть, о Аллах, если ты приготовил для меня какое-либо наказание там, а там же это вечно, там это сложно, а дунья-то она пройдет. Его логика, да, он же так правильно подумал. Я сказал: о Аллах, дай мне это наказание в этой жизни. Фааджильху ли фид дунья. То есть, если ты приготовил для меня какое-либо наказание там, в ахира, фааджильху, то есть поторопи мне это наказание в этой жизни. Да, я лучше пройду, а потом там ты меня не будешь наказывать. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, на него посмотрел, да. Ну, если бы мы такую слушали, наверное, что-нибудь сказали бы, да, там, ну ты дурак, да. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: субханаллах, да пречист Аллах. То есть он неправильно обратился к Аллаху. И вот результат. Он лежит весь слабый, больной, как цыпленок, да, и ничего не может делать. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: субханаллах, ля тутихуху, ау ля тастати'у. Ты не сможешь это поднять. То есть ты попросил у Аллаха то, что ты не можешь нести на себе. Он попросил у Аллаха проблемы. Так ведь? Он попросил у Аллаха наказание. То есть ты попросил у Аллаха то, чего ты не можешь нести на себе. Афаля культа, неужели ты не мог сказать: Аллахумма атина фид дунья хасана, ва фил ахирати хасана. Неужели ты не мог сказать: о Аллах, дай мне благо и в этой жизни, и дай мне благо и в вечной жизни, вакина азабан-нар, и спаси меня от наказания. От наказания. Затем посланник Аллаха, то есть он научил его правильно просить. Не надо просить проблемы, надо просить благо и в этой, и хотя да, у тебя много грехов, да, ты заслуживаешь наказания. Аллах в Коране говорит, если бы Аллах дал в этой жизни то, что заслуживают люди,
то никого в живых не осталось. Да, Аллах справедливый, но Аллах всех погубил бы. Но Аллах еще и милостивый, не только справедливый. Аллах еще прощающий. Так ведь? Поэтому интуадзибухум фаиннахум айбадук. Когда пророк ﷺ совершал ночной намаз, он говорил: о Аллах, если ты их накажешь, так они твои рабы. Ты можешь наказать всех. Но если ты простишь их. Есть еще второй вариант, так ведь? Да, Аллах справедливый, Аллах всемогущий, мы рабы, Он может с нами сделать все, что угодно Ему. Но есть еще другой вариант. Но если ты простишь их, то есть Он просил прощения за нас, за наши грехи. Поэтому Он научил правильно просить. И затем фада Аллаху ля фашафаху. И он сделал дуа за него, чтобы Аллах шифа ему дал. И Аллах его исцелил. И Аллах его исцелил. Вот этот хадис в сборниках имама Муслима. Поэтому, дорогие братья, вот я снова вспоминаю слово. У татар есть красивое слово «сыры бельсен нигмет, сыры бельмесен имгек». Да, поняли, да? Если ты умеешь просить у Аллаха, это благо. А если ты не умеешь, имгек, то есть калека. Все, ты сам на себя возьмешь это. Поэтому надо правильно просить. Надо правильно. И вы вот вспомните из жизни, потому что это надо вспомнить из жизни, чтобы понять весь смысл. Да? Вспомните, сколько есть моментов, когда мы чего-то хотим, чего-то просим, потом Аллах дает, и мы недовольны. Бывает же так? Очень часто. Я помню, как-то по родному селу соскучился. Так соскучился. А там приезжаешь, дети там, маму надо навестить, там, бабушку надо навестить, никуда не успеваешь, все, вот на машине гонишься, а потом уезжаешь сразу. Потому что на работу надо, это надо, детям в школу. И так как-то, вот как всегда, тороплюсь куда-то, я такой, и субханаллах, вот погулять бы по родному селу, пешком, где я вырос там, да. Ну, это же дуа как бы, да, машаллах. Потом через неделю или две там приезжаю на машине, все оставляю в парковке, все запланировано. Утром выхожу, там минус 32, у меня солярка, мармелад. Все, ничем не заведешь машину, все. Ее куда-то оттащили братья, сказали 5-6 часов, давай будем оттаивать твою машину. А я пешком, по родным улицам. Ну, сначала я не понял, конечно, посыл. Потом вспомнил я дуа свой. Машаллах. Ну, 32, конечно, нормально было. Но все равно, я же сам дуа просил. Вот. Иногда Аллах дает нам то, что мы просим, а мы это недовольны. Поэтому, и вот даже вопрос сабра. Вот ученые ставят вопрос, а можно ли просить у Аллаха сабра? Сабр — это великое богатство. Это великая ни'ма, благо. Но можно ли просить у Аллаха сабра? Это же вопрос такой открытый. Да? И поэтому ученые говорят, если у тебя есть проблема, если у тебя есть беда, то проси сабр. А если нет, не надо просить сабр. Потому что может получиться так, что ты просишь у Аллаха сабр, терпения, и просишь причины терпения. Так ведь? Значит, тебе нужно проблему еще дать. Поэтому в Коране в 2 местах просится, если не ошибаюсь, да? Первое — это колдуны фараона, которые приняли ислам. И фараон начал в гневе угрожать им и сказал, что он их погубит, разрубит на части. И они сказали, вот здесь они попросили у Аллаха сабра, африг алейна сабра, и сказали, умертви нас, будучи мусульманами. И другой момент, когда Дауд, алейхиссалям, встретился с Джалутом. Помните, да? И убил Давид Голиафа, огромного. Когда увидел эту армию, они попросили у Аллаха сабра. А если нет, то не проси у Аллаха сабра, а проси что? Облегчение, афия. Чтобы Аллах избавил тебя от трудностей, а не сабр. Вот поэтому, вот это тоже из этой темы. То есть нужно уметь просить. Так, у меня еще... Так, у нас уже время, да? Сейчас я постараюсь побыстрее. Вот как сподвижники исправляли друг друга. Тирмизи Хаким передает хадис Абдулла ибн Умар, то есть сын Умар ибн Хаттаба, радиаллаху анхума, услышал, как один из мусульман чихнул.
И сказал, какие слова надо говорить? Альхамдулилля. Но он добавил от себя, решил. И он сказал, альхамдулилля, вассаляту вассаляму аля расулилля. Ну что здесь плохого? Казалось бы, да? Абдулла ибн Умар, величайший ученый, он сказал ему, «Ма хакада алламана расулуллах». Не так учил нас посланник Аллаха, говорит после чихания. Балкаля, он говорил, «Ида атаса ахадукум фальяхмадилля». Если кто-нибудь из вас чихнет, пусть восхвалит Аллаха. Пусть восхвалит Аллаха. «Валям якуль валь юсалли аля расулилля». И он не говорил, пусть еще салават воздаст за посланника. Он не учил нас говорить салават. Вот казалось бы, да, а что вот, ну, альхамдулилля, это же мало, давай я еще вассаляту вассаляму аля расулилля, еще какой-нибудь дуа прочитаю. Нет. То, что нужно, пророк саллаллаху научил нас этому. А остальное лишнее. Вот они, сподвижники, вот так хватались, они хранили эту сунну, этот аманат, чтобы ничего лишнего не было. И еще один пример. Имам Ахмад Абу Дауд передает от Ибн Саад ибн Аби Ваккас, радиаллаху анху, сказал, как-то раз я делал дуа перед своим отцом. То есть его отец был Ибн Аби Ваккас, да? И вот я делал дуа и сказал в своем дуа, Аллахумма инни ас'алука аль-джанната ва на'имаха ва бахджатиха ва када ва када. Я говорил, о Аллах, дай мне рай, дай мне все блага рая, дай мне свет рая, дай мне деревья, там это дай, сады дай, ну, начал перечислять. Ва ауду бика минан нар. Затем я сказал, о Аллах, спаси меня от ада, ва саласилаха, ва аглалиха, ва када, и спаси меня от оков ада, от кандалы, от этого. Я начал перечислять. И он сказал, я бунайя, о сыночек мой. Ну, это был адаб. Они никогда не говорят, эй, сын, ты что? Он говорит, улым, сыночек. Инни сами'ату Расулаллахи якуль. Я слышал, как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говорил, саякуну каумун я'таддуна фид дуа. Придут народы, люди, которые будут переходить за границы дуа. То есть переходить границы в вопросах дуа. То есть ты перешел границу. И поэтому остерегайся этого. Ин у'тита аль-джанна, у'титаха ва ма фиха мин аль-хайр. Если Аллах тебе даст рай, все, что ты потом просил, Он тебе все это даст. Если Аллах спасет тебя от ада, Он спасет тебя и от оков, и огня, и других наказаний ада. То есть сунна пророка учит нас чему? Аллахумма инни ас'алюка аль-джанна, ва ма карраба илейха мин каулин ва амаль. Так ведь? О Аллах, я прошу тебя рая, все гурии, вся программа там, не переживайте. Главное, чтобы Аллах рай нам дал, да? Ва ма карраба илейха мин амаль. И дай нам те дела и те слова, которые приблизят нас к раю. Это сунна. Ва ауду бика минан нар. И спаси нас от наказания ада, и то, что приближает нас и слов, и деяний. И последний пример. Имам Ахмад Абу Дауд ибн Маджа передает от Абдулла ибн Мугаффаль, радиаллаху анху, который слышал, как его сын говорил, Аллахумма инни ас'алюка аль-касра аль-абьяда ан ямини аль-джаннати ида дахальтуха. То есть его сын обращался к Аллаху, о Аллах, дай мне в раю белый замок, белый дворец, ему вот белый дворец нужен, понимаете? Ан яминиль джанна, справа от рая. В правой стороне рая ему нужен белый замок. Если, говорит, я туда зайду. Вот я, говорит, такие слова сказал. И он мне сказал, я бунай, о сыночек, салилляхиль джанна, попроси у Аллаха рая. Попроси у Аллаха рая. Вата'ауад бихи минан нар, и проси защиты от ада. Фа инни сами'ту Расулаллах саллаллаху алейхи ва саллям якуль. Воистину я слышал, как посланник Аллаха говорил, что придет в этой умме люди, которые будут чрезмерничать или нарушать границы тугура, тахарата и дуа.
и дуга. В вопросах тахарата и в вопросах дуга. Не надо пересекать границу. Поэтому нужна серединность. Субханак Аллахума бихамдик, ашхаду ан ла иляха илля ант, астагфирука ва атубу илейк, джазакумуллаху хайр, саляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.